Всем привет, друзья! И вы опять видите нашего кошечку. Вот. Смотрите, какой он миленький. Вот. Ой, какой он миленький. Вот смотрите, какой красивый цвет именно. Вот, именно видите, как его он очень любит, когда его гладят. Вот, смотрите. Вот, ой, посмотрите, у него носик очень сырой. Вот. Куда идешь? А? Заведите эту кошка прям в эту камеру. Стоп. Куда идешь? Вот, именно вот посмотрите, как он выглядит. Котенок, куда идешь? Ну, вот именно как он выглядит. Вот. Кошка, скажи мяу. Мяу, скажи. Мяу. Мяу. Скажи мяу. Ну уже, скажи мяу. Котик, скажи мяу. Котик, блин. Котик, скажи мяу. Да блин, котик, скажи мяу. Блин, куда пошел? Хочешь в коробочку сесть? Ой, посмотрите. Ну что, кошечка, скажем всем пока?